Продолжаем ремонт двигателя М72К750. Это нижнеклапанный двигатель с объемом 750 сантиметров кубических. Несколько частей по ремонту у меня уже есть. И сегодня будем рассматривать коленчатый вал. Ход этого коленвала, в отличие от ураловского, не 68 мм, а 78 мм. По крепежам он здесь по диаметру, здесь все одинаково. Единственное, что шатун здесь намного длиннее, где-то на 30 мм примерно. Как проверять коленвал, у меня есть видео. Шатун должен туда-сюда не больше одной десятки. Но я выбрал бэушный на железной дороге. Там были такие дрезины, в свое время принимались, на которых двигатель М72. И мне железнодорожники продали вот такой коленвал в отличном состоянии. Здесь я буду на него устанавливать вот такие вот маслоуловители, их центрифуги называют. Они служат для того, чтобы масло немного очищалось под действием центробежной силы. Грязь оседала внутри, вот здесь. Ну а основное предназначение их для того, чтобы масло, которое попало сюда под действием центробежной силы, попадало вот в это большое отверстие. Это отверстие совпадает вот с этим большим отверстием. Подшипник нижней головки шатуна. Вот так вот он ставится и прикручивается тремя винтами. Раньше эти три винта с одной стороны, три винта с другой стороны. Вот так вот кернились, чтобы не откручивались. Ну, сейчас появились разные фиксаторы резьбы, поэтому я кернить не буду. Нанесу сюда несколько капель и закручу сюда. И также с другой стороны. Тоже три отверстия для винтов и одно отверстие для смазки нижней головки шатуна, то есть подшипника нижней головки. Так, это с обратной стороны ставится, прикручивается тремя винтами. Давление здесь небольшое, масляное, здесь вкладышей нет, поэтому смазка происходит вот таким способом. Масло попадает сюда, потом под действием центробежной силы оно по сторонам старается раздвинуться, но ему некуда деваться, и все это масло попадает вот в это отверстие. А дальше в этом отверстии уже там дальше еще одно есть пропиленное отверстие, просверленное для подачи масла. И там уже несколько роликов стоит, и происходит смазка вот таким способом. Так, сейчас я буду прикручивать эти маслоуловители. Так, винты обязательно должны быть обезжирены. Закручиваем с одной, с другой стороны и затягиваем. Здесь ударная отвертка не потребуется. Все хватит или вот такой отвертки, или вот немного помощнее у меня вот это.
Маслоловители центрофуги на своих местах прикручены. Фиксатор резьбы через полчаса засохнет. И уже эти винты никогда сами произвольно не выкрутятся. Так, дальше про подшипники. С одной и с другой стороны здесь устанавливаются одинаковые подшипники 207. 207. Вот такого я купил среднего качества. Сказали Индия. Это подшипники закрытого типа. С одной стороны, значит, его нужно будет полностью подшипник скрыть с обоих сторон. Поубирать эти пыльники, сальники, как их называют правильно. Этот подшипник будет стоять со стороны шестерен газораспределения. Вот в такой обойме внутри. А другой подшипник такой же 207, тоже закрытый. Я его с одной стороны открою, а с другой стороны он у меня будет закрытый. Этот подшипник будет ставиться со стороны маховика. Вот она, эта крышка задняя. Подшипник будет установлен. Так, как он на блоке, сейчас на картере покажу, как он будет стоять. Так, эта крышка будет стоять вот таким образом. Так, сейчас я найду это место. Вот оно. Здесь будет стоять новая манжета. Можно, конечно, с этой стороны сделать выточку и поставить сальник ураловский. Но я просто купил несколько вот таких войлочных сальников. И этот подшипник, который закрытый, он будет стоять вот таким образом, закрытым вот этим местом вовнутрь, вот сюда. То есть он дополнительно будет немного удерживать масло. Масло, которое сюда сможет просочиться. Вот здесь вот есть такой паз. Если сюда масло даже и попадет, оно остановится этим войлочным сальником. Потом сюда стечет вниз и по вот этому масляному каналу обратно в картер двигателя. Так, а масло попадает сюда вот через этот канал, вот сюда, и дальше она по этому каналу, то есть по этой вот ложбинке, оно вытекает и попадает на вот эту вот центрифугу. Так, здесь подшипник, потом это обойма, вот так вот оно ставится. Канал масляный на блоке, то есть на картере, вот он находится. Вот она, главная масляная магистраль. Отсюда масло попадает вот в эту крышку. Дальше поднимается, попадает сюда и стекает вот сюда вот вниз, в эти центрифуги, в эту центрифугу, в этот маслоуловитель. Он крутится и масло попадает в подшипник нижней головки шатуна. Таким образом происходит смазка. Значит, чтобы не перепутали, не вот так ставится, а вот так. Ну, можно даже его полностью и выкинуть. Здесь с завода
ничего не ставить. Здесь полностью открытый подшипник. Я уже ставил, около 8 лет у меня мотоцикл ездит по такому принципу, поэтому я не переживаю, не боюсь. Ходило оно и ходить будет. Для того, чтобы подшипник свободно сюда сел, без перекосов каких-либо, его обойму снаружи нужно смазать немного маслом, а вот эту всю алюминиевую крышку я подогрею газовой горелкой. Подшипник, сальника здесь стоять не должно, потому что он испортится. Дальше этот сальник войлочный стоял старый, он уже немного задубел, и вот новенький войлочный куплен. Его я немного обработаю графитной смазкой, ну это не обязательно, можно и маслом там или литолом каким-нибудь. Смажу его, эту поверхность, потому что вот это очень ответственный момент. Если здесь будут какие-либо задиры, то масло держать не будет. Но у меня как бы двойная защита. Первая, это сам подшипник имеет сальник. И второе уже тот заводской, набивка вылочная, которая здесь должна стоять. Итак, готовим крышку, нагреваем и устанавливаем подшипник. Итак, крышка нагрета, около 100 градусов. Масло приготовим на всякий случай. Молоточек. Я забыл сказать, когда была крышка холодная, подшипник сюда не одевался. Так, не забываем сальником вниз. О, не понадобилось даже никаких молотков. Так, ждем, пока остынет, и ставим войлочный сальник. Пальцы здесь сделаны немного меньшего диаметра, чем стандартные, потому что здесь поршень будет на 79 мм под жигулевские кольца. Я позже покажу это в отдельном видео. Вот я вставляю, и он шатается. Здесь я немножко уже начал выковыривать эту втулку, но решил сначала показать, зачем я это делаю. Люфт очевидный, и постараюсь вот здесь такая пластинка сделана, я ее подковырну. Вот она уже стала отходить, чтобы не повредить сам шатун. Вот он отгибается, втулка. И таким макаром я ее отсюда достану, чтобы не выбивать полностью вниз, а поотгибаю, и она провалится. Полоску пришлось увеличить ножовкой, вот таким образом. Щель появилась побольше шириной, и теперь пробуем зубильцем каким-нибудь маленьким
авария. Есть. Так, вот он пропил от ножовки. Теперь нужно будет купить новые втулки и подогнать их, развернуть под новый палец. Это отверстие совпадает вот с этим большим отверстием. Подшипник нижней головки шатуна. Вот так вот он ставится и прикручивается тремя винтами. А 78 миллиметров. По крепежам он здесь по диаметру, здесь все одинаково. Единственное, что шатун здесь намного длиннее, где-то на 30 миллиметров примерно. Как проверять коленвал, у меня есть видео. Шатун должен туда-сюда, не больше фуги называют. Они служат для того, чтобы масло немного очищалось под действием центробежной силы. Грязь оседала внутри, вот здесь. Ну а основное предназначение для того, чтобы масло, которое попало сюда, под действием центробежной силы, попадало вот в это большое отверстие. Продолжаем ремонт двигателя М72К750. Это нижнеклапанный двигатель с объемом 750 сантиметров кубических. Несколько частей по ремонту у меня уже есть. И сегодня будем рассматривать коленчатый вал. Ход этого коленвала, в отличие от ураловского, не 68 мм, там одной десятки. Но я выбрал бэушный на железной дороге. Там были такие дрезины, в свое время принимались, на которых двигатель М72. И мне железнодорожники продали вот такой коленвал в отличном состоянии. Здесь я буду на него устанавливать вот такие вот маслоуловители.